Здравствуйте, меня зовут Белянина Стелла, это 4 класс, 27-я неделя. Литературное чтение. Выразительный отрывок Астафьева «Стрижонок Скрип». Стрижонок проснулся от того, что ему стало холодно. Он пошевелился и услышал, как вокруг него завозились и запищали голенькие стрижата, которых мама-стрижиха тоже выклевывала из яиц. А самой мамы не было. «Скрип!» – позвал ее стрижонок. «Скрип, скрип, скрип!» – повторили за ним братья и сестры. Видно, всем понравилось, что они научились звать маму, и они громче и дружнее запищали. «Скрип, скрип, скрип!» И тут далекое пятнышко света потухло. Стрижата притихли. «Скрип!» – послышалось издалека. «Так это же мама прилетела!» – догадались стрижата и запищали веселей. Мама принесла в клюве капельку дождя и отдала ее Скрипу, первому стрижонку. Какая это была вкусная капля! Стрижонок Скрип проглотил ее и пожалел, что капля такая маленькая. «Скрип!» — сказал он. «Еще мол хочу!» «Скрип, скрип!» — радостно ответила мама-стрижиха. «Сейчас, дескать, сейчас!» И опять ее не стало. И опять стрижата тоскливо запищали. А первый стрижонок кричал громче всех. Ему уж очень понравилось, как мама-стрижиха поила его из клюва. И когда снова закрылся свет вдали, он, что было духу, закричал «Скрип!» и даже полез навстречу маме, но тоже был откинут крылом на место, да так бесцеремонно, что чуть было кверху лапками не опрокинулся, и каплю вторую мама стрижиха отдала не ему, а другому стрижонку. Обидно, примолк стрижонок Скрип, рассердился на маму и братьев с сестренками, которые тоже, оказывается, хотели есть, когда мама принесла мошку и отдала ее другому стрижонку. Скрип попытался отнять ее. Тогда мама-стрижиха так долбанула Скрипа клювом по голове, что у него пропала всякая охота отбирать еду у других. Понял стрижонок, какая у них серьезная и строгая мама. Ее не разжалобить писком.